Привет, друзья, с вами Алексей Стеклов. Я очень долго ждал, когда наконец-то пойдет метель, когда все заметет снегом, и у меня появится шанс протестировать видеорегистратор Azdom M300 в условиях, скажем так, ограниченной видимости. Это на самом деле народный видеорегистратор, на него есть уже куча обзоров, но очень мало тестов. И мы с производителем договорились, что мы сделаем тест во время осадков, и в идеале это будет именно пурга, метель. И сегодня нам повезло, идет снег. И, конечно же, в вечернее время суток в условиях ограниченной видимости. А для начала давайте посмотрим, что у него в комплекте. Упаковка подарочная, как я люблю. Пришла не помятая, но это и не удивительно, так как отправка этих регистраторов в основном идет из Москвы. Брендированный мешочек. Флешка. 32 гигабайта, мелочь, но приятно. GPS-антенна. Удлинитель-прикуриватель и специальный USB-разветвитель, который позволяет подключить к регистратору питание и в то же время в этот же разъем подключить GPS-антенну. На всю продукцию Azdom идут очень хорошие инструкции. В этот раз она еще и цветная. Вокруг меня катается дурачок, все замело снегом, и народ развлекается. Вот, я надеюсь, он в меня не влупится. И еще один приятный момент, что в комплекте поставляются специальные пленки, которые позволяют приклеивать видеорегистратор на стекло. И далее эту пленку можно легко удалить со стекла, не мучаясь с отшкрябыванием двухстороннего скотча. И как во многих комплектах видеорегистраторов от фирмы Azdom, данный регистратор укомплектован клеевыми зажимами для прокладки проводов. А теперь давайте посмотрим, что из себя представляет наш видеорегистратор. Камера закрыта защитной пленкой, это приятно. Уже приклеен двухсторонний скотч, значит, тот, который поставляется отдельно, является запасным. На торце регистратора разъем USB, слот для карты памяти, вход для камеры заднего вида и кнопка включения Wi-Fi. Никаких других кнопок на регистраторе нет, за исключением индикаторов записи, сигнала спутников GPS, включен микрофон и индикация заднего хода. А теперь давайте его установим, подключим и опробуем в работе. Управление данным видеорегистратором осуществляется с телефона, что я небольшой любитель делать. Но учитывая, что у меня стоит головное устройство Android, как раз наоборот будет очень удобно пользоваться и управлять данным видеорегистратором. Снег повалил еще сильнее, давайте прокатимся и посмотрим, как снимает видеорегистратор Azdom M300. Специальное приложение Azdom позволяет, как и на более старших версиях, кроме видеоматериалов, отслеживать и трек, где находился видеорегистратор. Смотрим номер. Глазами я его читаю прекрасно. И с этого расстояния тоже хорошо его вижу. Вот здесь номер очень плохо на Кашкае, точнее на X-Trail читаемый. Татьяна 009, Андрей Ульяна 163. Вот. Ну вот сейчас я уже тоже с трудом различаю этот номер. Ну вот здесь вот Шкода впереди едет. 287 номер. До нее где-то метров 15. На Мерсике тоже номер читается глазами. Андрей 753, Андрей. Все хорошо видно.
А далее у нас ночная съемка на видеорегистратор Azdom M300. Смотрим. «103» синий Ford, синяя Kia проехала. «320», «788». Грузовик. «254» Hyundai впереди идет.